спасибо, уважаемые коллеги, уважаемые друзья. Рад приветствовать вас от Харьковского региона, который, к сожалению, вот не звучал в предыдущем докладе как активный участник, скажем, проектов международного технического сотрудничества, международной технической помощи по вопросам приграничного сотрудничества, хотя как раз вопросы приграничного сотрудничества являются одними из, приоритетных, одним из приоритетных направлений для Харьковской областной государственной администрации, для органов местного самоуправления и так далее. Хочу, вас, хочу начать с того, но хочу прежде всего обратить внимание на тот слайд, который здесь представлен, который заглавный, является заглавным для моей презентации. Уверен, что многие из, него, многие из вас его уже видели и имеют представление, что это такое, но тем не менее, это граница Нидерландов и Бельгии, которая проходит буквально через кафешку, да, и как раз такое приграничное сотрудничество, наверное, мы бы и хотели видеть в ближайшем в будущем не только на границе с Европейским Союзом, но и на границе с Российской Федерацией, поскольку Харьковская область как раз является тем регионом, который имеет непосредственную границу с Россией, и 50% экспорта, это тоже объективный показатель, производителей, которые находятся на территории области, тоже приходится на Российскую Федерацию. Хотелось бы сделать такой небольшой экскурс в историю. Дело в том, что Харьковская область, Харьков в частности, традиционно является одним из центров развития коммерции, развития предпринимательства, развития купеческого движения в свое время и развития промышленности восточной Украины. И не случайно вот именно Харьков стал центром развития еврорегионального сотрудничества и как раз один из первых вот одновременно Днепр и и, э, Слобожанщина э, Еврорегионы были основаны в 2003 уже году и в этом году мы празднуем десятилетие создания Еврорегиона Слобожанщина. Так вот абсолютно не случайно Харьков как столица Слободской Украины э, стал определенным законодателем МОД и определенным таким движущим э, э, направляющим вектором в развитии приграничного сотрудничества на участке российско-украинской границы. Что такое Еврорегион Слава Женщина буквально в двух словах 7 ноября? 2003 года он был создан объединяет в себе территории белгородской области российской федерации и харьковской области украины ну и собственно вот задачи которые стоят перед стояли в свое время перед Еврорегионом при его создании тоже перечислены здесь на на на, на слайде хочу буквально сконцентрироваться на двух-трех позициях прежде всего это гармонизация отношений между двумя пригородами приграничными областями и э тоже приоритетное направление создание условий для расширения сотрудничества по всем направлениям деятельности, начиная с, собственно, сугубо экономических вопросов, продолжая вопросами культуры, искусства, ну и получилось так заканчивая просто вопросами социальной политики, гуманитарной политики и так далее и так далее. И в принципе хочу сказать, что Харьковская область вообще еврорегиона Слобожанщина многое удавалось. И когда я говорил, что еврорегион, который я сейчас представляю, стал определенным законодателем мод, так оно и есть. И еврорегионы, которые возникали на российско-украинской границе несколько позже, практически вся граница в данный момент, практически там, за исключением одного региона, сейчас перекрыта еврорегиональным сотрудничеством. Так вот, практически все в том числе ориентировались на тот опыт, который есть у нас. Что же такое Еврорегион Слобожанщина сейчас? Вот эта картинка, она символизирует, ну, у меня вызывает как минимум две ассоциации. Первое это то, что мы действительно имеем в плане нашего приграничного сотрудничества Украина, на Украино-российской границе. И также эта картинка, ну, так отступая немножко от темы, как раз, наверное, очень хорошо иллюстрирует тот выбор, тот, то раздорожье, раздорижье, да, на котором находится сейчас Украина в плане определения вообще стратегического вектора сотрудничества, стратегического вектора развития страны в целом. Конечно же, нельзя говорить о приграничном сотрудничестве в, без привязки к тем тенденциям, которые есть в глобальной политике, тем тенденциям, которые определяются на национальном уровне с выбором главного стратегического партнера на ближайшее время. Безусловно, это очень во многом определяет и тенденции развития приграничного сотрудничества на региональном и местных уровнях. Собственно, Еврорегион Слобожанщина не стоит на месте, но вынуждены констатировать, что в последнее время, особенно последние 2-3 года, обороты, которые были набраны субъектами, принимающими активное участие в приграничном сотрудничестве, ну скажем так, обороты несколько были снижены, на то есть много, наверное, своих объективных и субъективных причин. Самое главное, как мы сейчас вот выделяем, согласно тому анализу, тому мониторингу, который мы провели, это то, что еврорегион за 10 лет сильно изменился, он вырос, он изменил свои приоритеты. И сейчас мы как раз и стоим перед выбором философии развития нашего еврорегиона, философия взаимоотношений с Российской Федерацией, с Белгородской областью, в частности, с нашим партнером по еврорегиональному развитию, философии в, скажем так, в определении экономической составляющей, что немаловажно, при развитии сотрудничества в рамках еврорегиона. Конечно же, мы, как в данном случае, как областная администрация, имеем свое видение того, как можно, в каком направлении можно развивать наше сотрудничество. И, конечно же, вот хотелось бы в двух словах об этом сказать. Прежде всего, сегодня говорилось, мне очень приятно, что наши мысли совпадают, о внедрении проектного подхода к формированию стратегии, да, к формированию реализации политики взаимодействия и взаимосотрудничества. И это то направление, которому мы сейчас будем уделять большое внимание, об этом я скажу немного позже. Дальше то направление, то та возможность, которая как раз предусматривает вот этот третий дополнительный протокол к рамочному соглашению, это расширение границ, то есть это привлечение регионов, которые напрямую не имеют границ с соответствующей страной. Как ни странно, но Харьковская область имеет гораздо более теплые, конструктивные, эффективные отношения с Курской областью Российской Федерации, хотя прямых границ у нас есть, а нет. А, чем, например, вот сейчас на данный момент с Белгородской. Опять же, на то есть свои субъективные и объективные причины. Харьковская область развивает очень активно межрегиональные отношения, межрегиональные связи с другими регионами не только Российской Федерации, но и стран Европейского Союза, Беларуси и вообще в принципе со всеми нашими соседями и конечно же это это изменение это дополнение этот дополнительный протокол который был ратифицирован дает возможность нам более широко посмотреть на вопросы приграничного прежде всего трансграничного сотрудничества и развития межрегиональных отношений ну и третий аспект который заслуживает особого внимания которому о котором пока к сожалению говорилось меньше, чем государственные политики, это все-таки усиление роли органов местного самоуправления в вопросах развития приграничного сотрудничества. В Харьковской области есть замечательный пример того, как органы местного самоуправления, какую роль органы местного самоуправления могут сыграть на границе Российской Федерации и Украины как раз по линии Харьковской области, по границе с Харьковской областью. Это, эта возможность нам дает вот паритетное соотношение количества районов, районных образований, которые есть в Российской Федерации, которые есть в Украине. Шесть районов со стороны Харьковской области, шесть районов со стороны Белгородской области, как раз дает возможность говорить о усилении взаимодействия, возможности развития, паритетном в развитии взаимодействия на уровне районов. И, конечно же, здесь не стоит забывать и о более низком уровне организационном, о сотрудничестве на уровне малых городов, на уровне сел, поселков, громад и так далее. И здесь, я уверен, за этим есть определенное будущее, поскольку органы местного самоуправления, в отличие от нас с вами, представители органов государственной власти, конечно же, те, кто их представляет в этом зале, они более более мобильны, более активны и могут принимать гораздо более эффективные решения. Главное, чтобы были условия для принятия таких решений. Харьковская область, опять же, несмотря на некий спад во взаимоотношениях с Российской Федерацией, с Белгородской областью в развитии еврорегионального сотрудничества, является активным участником международных проектов и программ. И в частности, буквально вот 12 ноября 2013 года, буквально несколько, 10 дней буквально назад, состоялся визит Сейчас генерального секретаря Ассоциации европейских приграничных регионов господина Мартина Гильерма Рамиреса в Харьковскую область. Это наш давний партнер и э, хочу сказать, что Еврорегион Слобожанщина является э, действительным членом Ассоциации европейских приграничных регионов уже достаточно большое количество времени. Это та организация, которая сейчас э, в том числе вызвалась быть э, э, нашим консультантом в еврорегиональном сотрудничестве. В частности, 12 ноября был основан центр, информационный центр Ассоциации Европейских Приграничных Регионов на базе одного из высших учебных заведений, в данном случае это Национальный экономический университет имени Семена Кузнеца, который как раз станет, на наш взгляд, тем необходимым механизмом, тем недостающим механизмом, который позволит сейчас перезапустить наше приграничное сотрудничество. Перед этим центром мы ставим прежде всего следующие задачи. Это мониторинг текущей ситуации и, скажем, изучение лучших практик еврорегионального сотрудничества. Это разработка предложений, стратегических предложений развития в, по, по вопросам еврорегионального сотрудничества. И третье, это тот центр, который, как мы рассчитываем, как мы сейчас его видим, станет центром проектного менеджмента, то есть проектного управления в сфере приграничного сотрудничества на границе Харьковской и Белгородской областей. Возможно, кто-то из коллег тоже к нам присоединится, но, но пока рано об этом говорить, у меня нет подтверждений. Тем не менее, уверен, что если центр заработает в том формате и в том режиме, как, как мы себе это представляем, уверен, он будет полезен э, не только э, вот, в том еврорегионе, о котором я сейчас так много говорю. Также положительным примером еврорегионального сотрудничества, вообще приграничного сотрудничества, является Украино-Российский технопарк «Слобожанщина», который был создан вот на следующем, а вот собственно на этом слайде и показано, четырьмя соучредителями, которым, как вы видите, государство, органы местного самоуправления имеют уже достаточно косвенное отношение. Это научный парк ФЭД, ФЭД, чтобы понимали, это ведущий, ведущее производство, ведущий завод в сфере самолетостроения, один из ведущих в Украине и достаточно активный в международном сотрудничестве. Это Харьковский национальный университет имени Каразина, это Харьковский национальный радиотехнический университет, и со стороны э, Белгородской, э, Белгородской области соучредителем стал Бел, Белгородский государственный университет, э, который, ну, и вот это образование, этот Украино-российский технопарк э, уже сейчас. Э, реализует несколько пилотных проектов по сотрудничеству в сфере высоких технологий. То, в чем сильны мы и в том, чем, чем мы могли бы повзаимодействовать с нашими российскими коллегами. Причем, что особенно приятно отметить, украинская сторона играет приоритетную направляющую роль. Вот. Те э, перспективные направления, в которых будет работать э, Украино-Российский технопарк, да, конечно же, там предстоит еще достаточно много работы, э, достаточно много есть неопределенности в нормативной базе. Тем не менее, мы видим, э, что реализация пилотных проектов этого технопарка как раз поможет нам во многом найти ответы на те вопросы, которые, на которые пока мы ответить не можем. Особенно хочу обратить ваше внимание на то, что сейчас в Харьковской области уделяется большое внимание вообще вопросам международной технической помощи и подходам к реализации в этой политике. Дело в том, что буквально вот в этом году... 16 июля, прошу прощения, не все даты запоминаю, 16 июля этого года было подписано, ну, на мой взгляд, уникальное соглашение, если, если оно не уникальное, исправьте меня, пожалуйста, уважаемые коллеги, уникальное соглашение между Харьковской областной государственной администрацией и Харьковским областным советом, ассоциацией органов местного самоуправления Харьковской области, которую, кстати, возглавляет Сергей Иванович Чернов, который был вчера в президиуме этого форума и двумя высшими учебными заведениями, университетом имени Каразина, классическим университетом Харьковским, и Харьковским национальным университетом городского хозяйства имени Бикетова. На базе вот трех соучредителей были созданы специализированные центры международных проектов и программ, которые уже приступили к своей работе и деятельность которых ну, охватывает все аспекты привлечения, мониторинга, использования проектного менеджмента в сфере международной технической помощи. Ну, собственно, вот приоритетные направления указаны здесь. Хочу лишь остановиться на том, что нам уже удалось ну, скажем, зайти по нескольким направлениям, использовать несколько технологий в плане активизации работы Харьковской области по привлечению и использованию международной технической помощи. Прежде всего, считаю, что нам удалось создать вот некую такую систему обучения, повышения квалификации для, как для органов государственной власти, то есть представителей органов государственной власти, так и для органов местного самоуправления. Было, был проведен целый ряд занятий, семинаров, практических мастер-классов круглых столов. Подготовлено и сейчас готовим, уже практически вот, выходит из типографии специальное издание методическое «Гранд Райтинг», которое мы написали специально для Харьковской области с учетом ее специфики, его возможно, ее возможностей, ее потенциала. Были был создан информационный центр, который собирает и, с одной стороны, собирает, аккумулирует информацию о международных проектах и программах, действующих на территории Украины, которые могут быть интересны для нашего региона. С другой стороны, конечно же, делится, рассылает эту информацию по всем, без исключения, субъектам, участникам этого процесса. Причем здесь мы не разделяем отдельно органы власти, отдельно органы местного самоуправления, отдельно общественные организации, отдельно инициативные группы граждан, которые, как вы знаете, тоже могут быть субъектами данного процесса. То есть все, кто сейчас присоединяется к нам, все, ну, все активно включаются в процесс распространения и, скажем, шеринг, да, то есть деление, да, что ли, если хотите, этой информацией. Ну и, собственно, вот тут завершение, еще пару слов до завершения, вернемся к этому слайду. Хотел сказать, что Харьковская область, на мой взгляд, опять же, стала одним из пионеров в том, как все-таки попробовать простимулировать органы государственной власти более активно, более больше внимания уделять вопросам международной технической помощи. Дело в том, что буквально два месяца назад глава Харьковской областной государственной администрации подписал распоряжение о введении двух дополнительных критериев в рейтинговую оценку районов и городов областного подчинения Харьковской области, которые как раз и учитывают вопросы международной технической помощи. Два критерия, очень просто. Первое, это количество привлеченных э, проектов на территорию района или города, соответственно за полугодие оценивается промежутками в полугодие. И второе ⁇ это количество денежных средств, или, собственно, размер международной технической помощи в денежном выражении на 10 тысяч населения. Все вроде бы достаточно просто, с одной стороны, с другой стороны, но вот опять же, будет интересно посмотреть этот критерий, эти параметры скажем, практические результаты внедрения этих критериев, я думаю, что мы увидим уже в самое ближайшее время, в январе, когда будем проводить сбор информации, мониторинг выполнения этих параметров. Уверен, что у нас еще будет возможность с вами встретиться, пообщаться, и я или кто-то из моих коллег с удовольствием расскажет вам, насколько же это действительно повлияло или не повлияло на активизацию работы по международной технической помощи. Ну и самое последнее, что хотелось бы сказать, что Крымская область, собственно, как и те области, которые граничат, которые имеют границу с российской федерацией, на мой взгляд, несколько незаслуженно забываются в реализации тех международных программ, которые работают активно на территории Украины. Поверьте, что несмотря на то, что с той стороны нас партнер российская федерация, наши наработки, наши механизмы, наше наше видение развития приграничного сотрудничества, думаю, не уступает, а во многом иногда даже опережает те предложения, которые есть у наших коллег. Поэтому, наоборот, готовы, открыты для сотрудничества и готовы к тому, чтобы использовать тот потенциал, который есть у Украины в целом, как в приграничном сотрудничестве, так и в стратегическом развитии нашей страны. Благодарю за внимание.